Мощное сабвуферное звено на повседневность, с которым вы без проблем можете участвовать в соревнованиях. В роли динамика у нас Апокалипсис 15-дюймовый 3515R с номинальной мощностью в 3500 Вт, трехслойный полиуретановый подвес, карбон-кевларовый диффузор, мощная высокотемпературная японская звуковая катушка, способная переварить более 300 градусов. В роли усилителя у нас Апокалипсис Спорт АСА 8000, стабильная работа при подключении в 1 Ом, 3 силовых терминала и очень хорошая продуманная система охлаждения. Все это поможет вашей системе работать долго и стабильно. Стоимость сабвуфера составит 62 990 рублей, а стоимость усилителя 89 990 рублей.